Давай уже уберем. Так. И вон туда, в левую стену. Можем? На передаче. Давай. Ну-ка, нейтралка. Нет, все. А мотоспас, если не может продолжить, убираем, на тот стул убираем. Так, нам бы налево. Да, держись, парня. От трека мотоспас, что у нас там? Убираем мотоцикл. Ворота нужно было убирать. Ворота, у нас есть время на это. У нас нет, кстати, на это времени. У нее нету. Оторвала ручку сцепления и на нейтралку не поставить, поэтому до ближайшего разрыва. Да. Оп, сюда. Там нет разрыва, ну пофиг, мы там вот. Блять, пацаны. Давай, я держу. Мы его там просто оставим и заберут потом. Его нет. А? Его нет. Нет, вон там. Мы сейчас его положим, на оболкатель и все. И до следующего заедем. Только выключи зажигание. Разрыв левый? Конечно. Можем перелезть. Вон. А где здесь разрыв? Вон. Бегом до разрыва все. Кладем его сюда. Облагачиваем. И все. Забудь. Пошли. Я тоже? Да. Вот такая хуйня. Хотел, блядь, стартануть быстро на прогревочном круге. А теперь пробежки. Да, заднее колесо ушло. А, и все? Бывает. Не первый, Только, бля, стараешься, готовишься. Я так же. Спасатель 2, давай быстро. Разрыв третьего поворота у нас падение. Я полетел? Все, давай, удачи, До спасибо. бокса. Какой бокс? Бокс предпоследний. 23-й. Вот привезем после гонки.